Здравствуйте, дорогие друзья, подписчики и все любители YouTube, а также друзья моего канала. Сегодня я нахожусь в садоводстве и захотелось снять небольшой видеоролик, показать свой камин, который был построенный в 90-м году, по-моему, да. Когда строился этот домик, спец, который строил домик маме тогда и с моим отчимом строился этот домик, он решил сделать сюрприз, построить камин. Вот, этот камин мы пробовали поджигать всего лишь один раз. И вот он простоял 20 с лишним годов. Вот до сего времени. И ни разу не растапливался. И я сейчас хочу его хочу разжечь. Попробовать, что с этого будет. И как раз спалим вот эти вот ненужные мусора. Вон там у нас труба, заслонка. И как оно будет гореть. Знаю, что сильно поджигать невозможно его, потому как дым выхлестывается этого камина. Но попробую маленький костерчик зажечь, потому когда мы жгли большой, огонь вылетал на крышу прямо из трубы. И мама один раз истопила его или два, и была этим делом напугана, что тут сильно большая тяга создавалась. И это заброшено было на долгие годы, на четверть столетия. Не был в работе. Сейчас я тихонечко буду это разжигать. Открыл я заслоночку наверху. Оттуда пол-ведра сажи с трубы выпало. Засыпало все в топочную камеру эту. Но ничего, будем пробовать все равно делать, растапливать его и попробовать, как его применить. Я придумал, что сделаю. Поставлю пару кирпичей. Вот здесь такой колосник типа сделанный. Пару кирпичей сделаю. Вот. И на кирпичах хотя бы согреть чайник воды, попробовать. Хотя бы в таком плане сделать полезность какую-то для этого камина. Попробую, смогу ли я хотя бы согреть воду в этом камине. Итак, торжественный поджиг. Беру зажигалоньку и поджигаю всякие бумажки, которые скопились у нас здесь. Хотя бы маленький вот такой огонечек разводить, чтобы как-то это дело облагородить здесь. Ну так, чтобы сильно оттуда дым и шел, так не идет. Для маленького такого огонька нормально. О, тяга пошла. Тут есть у меня метла, я буду метлу потихоньку палить.
Но я думаю, сильнее не нужно, потому что будет огонь лететь с трубы. А так что-нибудь. О, поставил чайник и буду потихоньку подбрасывать, покуда мелкий хворост. О. Ну так очаг этот наш так называемый камин в таком легеньком режиме работает нормально. Больше бросить дров невозможно туда, потому что будет дым выхлестываться наружу. Угу. Ну да. Тяги нема фактически туда в середину. Топим здесь прямо, считай, в комнате по черному, потому как слышу здесь горячо. Вот, а туда не очень оно захватывает. Но чайник начинает шуметь. Все-таки можно хоть тихонько какими-то щепочками закипятить хотя бы чайник. Ну, фактически, второй раз зажженный камин этот показал, что он непригоден для большой растопки, потому как труба сложена не по законам, как ложатся теплотехники, как там какие-нибудь печники, каминщики ложат камин. Там получается вверху крутит дым, и тяги как таковой нету. Часть воздуха холодного, который проникает в трубу, падает. Вот дым, когда дымит, выходит сюда наружу. И больше, чем вот так закипятить чайник и напустить дыму в комнатку, другого ничего не получается, к сожалению. Ну, закипятим чайник, что делать уже. Куль растопили, ведро сажи высыпал из заслонки, которая нападала там за время эксплуатации. Ну, все ж таки, я думаю, чайник закипятим. Хотя красиво, конечно, как смотреть, как работает камин. Но на нем вот сажи насыпалось. Ай! Атас. Когда открыл заслонку, больше все высыпалось нафиг. Вот такой легенький огонек поддерживать, то в принципе хотя бы сварить чаю. На чайнике можно, да, выживания как такового можно выжить с таким камином. Хотя бы сжечь мусор для пользы. Мелкий, который пакетики из-под чая, из-под такое все горючее, что может гореть. О, ну, это польза. Так потихоньку разгорается.
так, вот такого типа камин иметь. Сильнее огонь нельзя разжечь, потому что происходит большое задымление. Вот так. Можно поиграться и посмотреть на огонь. Ну, вот так он горит наш очаг. Лучше не получается, потому что если сильнее это все кочегарить, сильнее кочегарить, захлестывается дым. Или окно надо было ниже делать вот здесь, или что-то придумать, чтобы сюда не захлестывало дымок. Какую-то нашивку на ляпку. Или же сюда покупать стеклянные дверцы для печей, которые можно будет поставить и закрывать. Топку, и тогда будет гореть. Ну а так, чайник шумит, скоро закипит. Все-таки пользу извлечь можно с такого хотя бы поганенького очага камина. Слышно, как шумит чайник. Такой шумит. В итоге чайник кипел. Все. Чай кипело. Садитесь чай пить, пожалуйста. Ну, вот так. Ну, продолжает кипеть. Вот такой чудачок. Чудачок, возле которого можно вот так посидеть. Немного вот так и посмотреть на огонь, как он горит. И закипятить чаек. Спалить мелкий мусор. Там из всякого непотреба, который скапливается. Тут чайные пакетики, отвертки всякие. Ну, все ж таки чай кипит. Так что вот такая вот у нас печуха здесь. Или очаг, или как его назвать. Дверь я, конечно, открыл немножко, чтобы заходил свежий воздух, потому как стрёмно сидеть возле такого камина. Так что, дорогие друзья, имейте в виду, что не доручайте, кому попало, строить камины. Если человек не соображает, то лучше пусть не строит, чтобы не получилось такого чуда, как у нас, которое четверть столетия простояла невостребовано. Вот это я первый раз закипятил чайник воды здесь за 25 лет нашего садоводства. Вот так. Такая история. Ну, чайник в принципе работает. Вот он. Горит, кипит все. Не зря. Так. Большими палками растапливать нельзя, потому как фигня дело. Тяги нет фактически. Вот
Вот, фактически завариваю чаек. Немножко настоится и попьем. Ну, давайте, братцы, рекомендации, кто какие знают по этому поводу, что можно сделать. Я планирую, что окно, камин этот заложить и использовать просто его как дымоход. А сюда купить какую-то печь типа булерьянчика или какой-то там ажурной китайской буржуйки и поставить, и будет туда дымоход использовать, потому что этот камин, эта печь не годится. Она не годится.